Порядка один-два человека от каждого района. В обязанности этих людей будет не просто присутствовать на координационной ранее, а в их обязанности будет координировать общественные организации, которые находятся в их районах. Более того, эта должность будет выборная, и она будет подтверждаться, должна подтверждаться этими организациями, которые будут курировать. Постоянно. У каждого члена координационной рады должны быть свои обязанности. Обязанности должны быть конкретны. То есть не просто так он отвечает за тот куст, за который он ответственен. А у него должны быть конкретные обязанности. Один кто-то отвечает за боевое звено, другой отвечает за э, информационное звено, третий отвечает, ну, это у меня есть конкретное предложение уже на самой координационной раде, я если меня при, пригласят на нее, я вот, могу эти свои конкретные предложения подать. Поэтому я хочу, чтобы наше собрание было ну, не просто говоримой агитацией за советскую власть. Мы сидим за нее, за нашу Украину ретурной. И нас не надо агитировать, тратить наше свое время не нужно нам сейчас. Это уже достаточно у нас, и все здесь пришли по крему. Поэтому есть конкретное предложение. Прекратить премия, прекратить премию. И Сейчас э, э, проголосовать за создание координационной рады. Со, сейчас количественный состав я э, пропоную не утверждать, Это должна быть, э, ну, да, это, это должна быть не стойкая структура, которая должна изменяться. Постоянно. Я перебью. бизнес склад он будет зависеть от количестве организаций, кем будет тот или Нет. Дело в том, что это в путь никуда. Я предлагаю, потому что на этом принципе построены организации, где один человек представляет одну организацию, которая 500 человек, а есть один человек, который представляет 20 организаций, где 5 человек. Поэтому э, я считаю, что у нас должен быть пустовой принцип, это район. То есть, ну, кривой рот, два очки, например, в Конституционной Раде, и они будут нести ответственность за это. Там палка влага, ну, приблизительно по количеству людей. Но это должна решить будет координационная рада. Это она должна быть сама это решить. И когда у вот, будут конкретно подтверждены обязанности в этой координационной раде каждого члена, они просто так собрались, провалали что-то приняли, резолюцию куда-то направили, на этом кончается. Это должна быть постоянная работа. Если этой работы не будет, это наше собрание ничем не закончится. Поэтому я предлагаю проголосовать за мое предложение с итогом нашего собрания координационная рада по пустовому принципу и она должна разработать обязанности каждого члена этой рады. И более того, у нас должна быть площадка, это должно быть Facebook, я не знаю, где угодно может быть, это может быть сайт, где все члены координационной рады каждую неделю должны отчитываться о проделанной работе. Нет отчета на фикс поле. Right. Потому что иначе э, ни к чему это не приведет. Поверьте, я уже несколько раз принимал участие в таких объединениях, где в конечном итоге выхлопа никакого не оказываем. Все. Если есть вопросы, могу ответить. Пропозиция поддерживается. ты что хочу зазначить, что с вами в что Чи буде вихлоп чи ні, насправді залежить не від тих, хто зараз тут сидить за столом в президії, не від мене, чи влади Шевчука, чи когось іншого, а від тих, хто війде до складу цієї координаційної ради. Тому що ми власне зібралися тут, щоб об'єднати всі організації патріотичного спрямування і працювати за ради єдиної меди. І тому вихлоп залежить насправді від кожної організації, а не від конкретного керівника. У нас. Наразі немає нам керівника, і невідомо, що буде. Задача е, стоїть не створити нову організацію як такову, а задача скоординувати зусилля всіх організацій до кучі. Тому ваші пропозиції приймаються. Будь ласка, залиштеся. У нас в кінці е, зборів е, залишаються е, ті люди, які керують громадськими організаціями, представники з метою е, створити власне цю координаційну раду. До слова, запрошуються. Егор Юрий куда-то попал. Собры! Я коротко скажу, что по э, э, нашим, так вы можете, деям, которые были на Майдане, мы стояли за смену э, системы, а не облич системы. И у нас была самоорганизация. Я был э, в четвертой сотне, так и залишаюсь Наша четверта сотня досі стоїть е, в Києві е, на Турхановому острові. Е, е, у нас є представник, е, керуючий там. Е, ми з казаками вирішили, що ми не підемо е, з Києва до тих пір, поки не будуть виконані всі вимоги Майдану. Кажуть, створювати, створювати треба діяти вже давно. Ми про це балакали багато разів з побратимами. Тому в мене така пропозиція до координаційної ради, окрім того, що були напрямки, я згоден, що потрібні гілки, у кожного відповідальність за ту дію, за ту, але потрібно нам ще зробити. Такий, так би мовити, безпеку цієї організації, тому що по останнім подіям, коли я приїхав саме з війни, то подивився, зайшов на цеповський сайт, а там повністю викладені списки там батальйону АЗО, Айдаров і інших наших воїнів, які воюють за незалежність. Невідомо хто, в якій організації як. Така пропозиція до uh, майбутнього. Напрямок треба діяти. Як uh, то кажуть, під лежачий камінь вода не личить. Слава нації!